Следующий заголовок. Предельные точки множества. Предельные точки множества. На какое-то время мы отвлечемся от последовательности, вернемся к множеству и введем одно важное понятие для множеств, получим для него важный факт. И докажем этот факт, используя теорему о стягивающихся сегментах. Рассматриваем множество вещественных чисел. Определение. Даже может быть определение 1. Определение 1. Точка С называется предельной точкой множества x, предельной точкой множества x. И если для любой окрестности точки С для любой окрестности точки С найдется хотя бы одна точка множества x, содержащаяся в этой окрестности и неравная c. И неравная c. Найдется какая-то точка x, принадлежащая x большое, x неравная c, такая, что x принадлежит и c. Хотя бы одна такая точка. Вот у нас c. Какую бы окрестность не взяли, вот эту или вот эту, окрестность точки С, в ней обязательно найдется некоторая точка, принадлежащая множеству x. Я могу их уменьшать, эти окрестности, правильно, как мы обычно делаем. Все меньше и меньше брать, и все равно будет находиться хотя бы одна точка в них, принадлежащая x. Видите, я не требую, чтобы сама точка принадлежала x, это не обязательно. c может x и не принадлежать. Главное, чтобы в любой окрестности нашлась точка x. Ну и чтобы вот это была точка, не совпадающая с c. Пример. Простой пример. Если у нас интервал от А до Б, то какие у этого интервала будут предельные точки? Очевидно, любая точка этого интервала будет предельной, потому что какую бы маленькую окрестность мы ни брали, все ее точки будут принадлежать интервалу, ну и значит удовлетворяется наша условие. Но предельные будут также и концы интервала. Вот, например, точка А. Какую бы окрестность мы взял, я найду в ней точку, отличную от А, ну, собственно говоря, А у нас не входит в множество, я найду какую-то точку из нашего интервала. Значит, А тоже является предельной. Как это? Иногда бывает более удобным другой вариант определения предельной точки. Давайте мы его тоже дадим, и потом покажем, что эти определения равносильны. Определение 2. Точка С называется предельной точкой множества. И если
если для любой окрестности этой точки, ну тут уже я словами напишу, наверное, существует бесконечное множество точек x, принадлежащих нашему множеству, такое, что все эти иксы принадлежат нашей окрестности. На самом деле, если точка предельна, то в любой ее окрестности обязательно будет находиться бесконечное множество точек из нашего множества x. В какую сторону нужно доказать эквивалентность? Ну, то есть понятно, что в обе, но если у нас есть бесконечное множество, то, конечно, одна точка уж из этого множества найдется. Так что в эту сторону доказывать нет необходимости, и так все понятно. Нужно доказать вот в эту сторону. Если всего лишь одна точка найдется, да, как тогда нам доказать, что их на самом деле бесконечное множество? Ну, доказывается это просто. Значит, предположим, что определение 1 выполняется, докажем, что тогда обязательно выполняется определение 2. Значит, есть у нас некоторое множество x, и есть точка c, такая, что для любой ее окрестности найдется хотя бы одна точка x, отличная от c, принадлежащая этой окрестности. Я хочу доказать, что для любой окрестности таких точек будет бесконечное множество. Ну вот, я выбрал некоторую окрестность UC. По определению 1 в ней найдется некоторая точка, я обозначу ее x1, неравная c, но лежащая в моей окрестности. Что я теперь делаю? Раз x1 не равняется c, то я могу взять окрестность c, которая не содержит x1. Ну, взять, например, симметричную окрестность, радиус которой в 2 раза меньше расстояния от x1 до c. Так? Вот как я это сделал. Обозначу ее U1. Это тоже окрестность c. Поскольку это тоже некоторая окрестность c, то в силу первого определения уже в ней найдется некоторая точка из множества x. Так? И ясно, что это будет уже другая точка, не x1, потому что x1 находится снаружи. Вот какая-то точка x2. Она не равна c. Раз она не равна c, я могу выбрать еще меньшую окрестность u2, не содержащую x2. Но и для нее, опять же, определение 1 выполняется. Это получается уже какая-то x3 и так далее. И так далее. Я строю последовательность. Бесконечное множество точек. Ну и по построению, смотрите, все эти точки принадлежат x, и все они находятся внутри исходной окрестности x. Ну вот и все. Значит, главное, чтобы в этом определении мы не взяли x равное c. Потому что если мы возьмем x равное c, то мы никак не сможем построить последовательность, которая x не будет содержать. А если x не равняется c, то всегда можно выбрать меньшую окрестность, в которой уже этого x не будет, и тем самым выбрать еще один x, еще. Ну вот, так что эти определения эквивалентны. А теперь теорема, связанная с предельной точкой. Она еще называется теоремой Бальцана-Кашуки.
два математика ее доказали независимо. Каше доказал почти все, но некоторые математики не знали, что он тоже доказал, доказывали что-то еще. Теорема Больцана-Каше определяет точки. Теорема Больцана-Каше определяет точки. Любое бесконечное ограниченное множество имеет хотя бы одну предельную точку. Значит, если x бесконечное и ограниченное, то существует предельная точка x. Не обязательно одна, но хотя бы одна существует. Вот такой факт. Любое бесконечное ограниченное множество, ну, естественно, вещественных чисел, имеет предельную точку. Доказательство. Докажем мы это на основе теоремы о стягивающихся сегментах. Вот у нас какое-то бесконечное множество x. Если множество x ограничено, то значит обязательно найдется сегмент, который я обозначу А0, B0. Давайте так. Который содержит все элементы нашего множества. Ну, мы знаем, что такое ограниченное множество. Найдется такое m положительное, что для любого x будет выполняться модуль x меньше или равно m. Ну вот в качестве сегмента 0 по 0 будет сегмент минус m. Но мне удобно обозначить А0 по 0. И теперь я хочу показать, что в этом сегменте обязательно найдется точка, которая будет предельной для нашего множества. Это я доказываю следующим образом. Я сейчас буду строить последовательность вложенных, а точнее даже стягивающихся сегментов на основе вот этого стартового сегмента А0. Делю этот сегмент пополам. Ну, это точка А0 плюс B0 пополам. И получаю два сегмента меньшей длины, половины длины. Хотя бы один из этих сегментов тоже содержит бесконечное множество элементов x. Потому что если это не так, если и левый, и правый сегмент содержат конечное множество, тогда и их объединение будет содержать конечное множество. А у нас по условию множество x бесконечно. Значит, хотя бы один сегмент из вот этих двух половинок исходного содержит бесконечное количество элементов x. Может быть, оба содержат бесконечное, но уже один обязательно. Я выберу именно этот сегмент, содержащий бесконечное количество элементов, и назову его уже А1, Б1. И если оба сегмента содержат бесконечное количество, я могу выбрать любой. Ну, давайте договоримся выбирать всегда левый для определенности. У нового сегмента один конец будет совпадать с концом предыдущего, но другой будет как раз серединой предыдущего. Значит, у меня был сегмент А0, Б0, и я на основе этого сегмента построил сегмент А1, Б1, который тоже содержит бесконечное количество элементов x.
И этот содержит бесконечное количество элементов x, и этот содержит бесконечное количество. Ну, собственно, кстати сказать, его длина b1 минус a1 равняется половине длины вот этого. Ну, то есть b0 минус a0 поделить на 2. Следующий шаг. Абсолютно то же самое я делаю для сегмента a1, b1. Нахожу его середину. Раз в нем содержится бесконечное количество элементов множества x, то в одной из его половин тоже содержится бесконечное количество элементов множества x. Ну, здесь давайте мы скажем, вот это выберем. Вот это пусть будет a2, а это будет b2. В одной из половин обязательно будет бесконечное количество элементов. Эту половину обозначим сегментом a2, b2. Тоже содержит бесконечное количество элементов. Его длина этого сегмента есть половина длины предыдущего. Ну, а значит, для исходного я могу написать здесь 2 в квадрате. Потом я делю этот сегмент. И так далее. И так далее. Я строю последовательность вложенных сегментов. Вложенных сегментов. АН, БН. Каждый сегмент последовательности содержит бесконечное множество элементов x. Не может так случиться, что на каком-то этапе у нас на каком-то сегменте будет конечное число. А что можно сказать о длинах этих сегментов? b минус a. Это длина исходного сегмента. Поделить на 2 в степени n. Поделить на 2 в степени n. И если перейти к пределу, то мы получим 0. Этот факт мы даже доказали уже на предыдущей лекции. Таким образом, мы получили не просто последовательность вложенных, а последовательность стягивающихся сегментов. Значит, построенная нами последовательность АНБН является последовательностью стягивающихся сегментов. Собственно говоря, это даже не обязательно. Нас устроит хотя бы одна общая точка. Ну, значит, существует точка С, такая, что С принадлежит всем сегментам АНБ. Такая точка существует. Вот она. Я утверждаю, что эта точка как раз и является предельной точкой множества x. Вот это существующая по теореме о вложенных сегментах точка и является предельной точкой множества x. С это предельная точка множества x. Ну, конечно, это еще доказать надо. Мы пока только описали процесс нахождения этой точки. Это точка, которую содержат все наши сегменты. Но и кроме того, наши сегменты являются стягивающими. Да, их длина стремится к нулю. Ну вот давайте докажем, что С это предельная точка. Вот у нас С. Используем определение 2. Используем определение 2. Мы должны доказать, согласно определению 2, что какую бы мы окрестность у С этой точки не выбрали, она будет содержать бесконечное количество элементов множества x. Нам нужно доказать, что любая окрестность нашей точки С содержит бесконечное количество элементов x. Как это доказать?
Смотрите. С является общей точкой для всех стягивающихся сегментов. То есть для всех сегментов, длина которых стремится к нулю. Можно ли выбрать такой сегмент из нашей последовательности, который целиком лежит в окрестности УС? Мы окрестность УС зафиксировали. Да? Мы сказали, что для любой окрестности должно выполняться что-то. Вот мы какую-то любую выбрали. Она у нас есть. Вот мы должны доказать для нее, что в нее входит бесконечное количество элементов. Вот, предположим, что D это расстояние от точки С до ближайшей границы нашей окрестности. D больше нуля. Возьмем вложенный сегмент ANBN такой, что его длина будет меньше, чем D пополам. У нас же вложены сегменты стягивающиеся, то есть сегменты, которые имеют длину, стремящуюся к нулю. Поэтому мы можем выбрать сегмент со сколь угодно малой длиной. Даже если D будет очень маленькая, она все-таки положительная, и поэтому мы всегда можем взять величину в 2 раза меньше и выбрать такой сегмент. Как тогда такой сегмент будет располагаться? Ведь мы знаем еще одно, что в него обязательно входит точка С. Значит, даже если С является его левой границей, в лучшем случае он будет располагаться как-то так. Он никак не сможет выйти за окрестность УС. Мы выбрали этот сегмент так, что его длина в 2 раза меньше расстояния от С до ближайшей границы. Да? Так что здесь он располагается или по эту сторону, или точка С находится в середине, тогда еще лучше будет. Да? Как бы мы ни располагали данный сегмент, он целиком будет лежать в окрестности УС. Значит, еще раз. Какую бы мы окрестность УС не выбрали, содержащую точку С, точка С обязательно будет внутри. Мы всегда можем выбрать один из стягивающихся сегментов, тоже содержащий С, целиком лежащий в нашей окрестности. Ну а каково свойство любого из этих сегментов? Они содержат бесконечное количество элементов. Ну и раз этот сегмент целиком лежит в нашей окрестности, а в нем содержится бесконечное количество элементов X, то значит и в нашей окрестности содержится бесконечное количество элементов X. Вот такое рассуждение. Попытайтесь с ним примириться. Значит, еще раз. В этой теореме 2 этапа. Да? Первый этап. Мы строим последовательность стягивающихся сегментов таким образом, чтобы в каждом сегменте содержалось бесконечное количество элементов исходного множества. Это всегда можно сделать, если исходное множество бесконечное и ограничено. Потом мы применяем теорему о стягивающихся сегментах и говорим, что вот найдется общая точка для всех этих сегментов. И на втором этапе мы доказываем, что эта точка является предельной точкой исходного множества x. Для этого мы должны доказать, что в любой окрестности этой точки найдется бесконечное количество элементов x. Мы берем эту окрестность какую-нибудь и замечаем, что если эта окрестность, открытое множество, значит, c на границе быть не может, вот, то в силу того, что длины наших сегментов стремятся к нулю, мы всегда можем выбрать какой-то сегмент из нашего множества стягивающихся сегментов, который целиком лежит в этой окрестности. Взяв, например,
любой сегмент, длина которого меньше вот этого расстояния d, меньше расстояния от точки С до ближайшей границы, ну меньше d пополам. Так. Тогда обязательно сегмент будет находиться строго внутри нашей окрестности. Но любой сегмент содержит бесконечное количество элементов x, и значит наша окрестность тоже содержит бесконечное количество элементов x, что означает, что c является предельной точкой. Ну хорошо, доказали. Когда у нас звонок? 25? 25. Ну еще немножко времени есть. Или в 30? 30. Тогда немножко больше. Так. Ну а теперь мы возвращаемся к последовательностям и займемся вот такой темой. Заголовок такой. От последовательности. От последовательности. Под последовательность. Под последовательность. Пусть xn некоторая последовательность. Некоторая последовательность. У нее будут элементы x1, x2, x3 и так далее, xn и так далее. Я хочу из нее извлечь часть элементов. Причем так, чтобы извлеченная часть была по-прежнему бесконечной, и чтобы все элементы располагались, вот эти извлеченные, в том же порядке, в котором они располагаются в исходной последовательности. Вот любая такая извлеченная нами часть и называется там последовательность. То есть бесконечная часть исходной последовательности, в которой элементы располагаются в том же порядке. Ну как это аккуратно определить? Смотрите. Введем последовательность номеров. n1 строго меньше n2, строго меньше n3 и так далее, nk. Бесконечную последовательность строго возрастающих номеров. Ну, например, это могут быть номера 1, 3, 5, 7. А могут быть номера, например, 1000, миллион, миллиард. Главное, чтобы эта последовательность возрастала и была бесконечной. Все n катой натуральны. Все n катой натуральны. Тогда последовательность y ката, элементы которой определяются так. Y ката это есть x с индексом n с индексом k. Для любого k, давайте так напишем, 1, 2 и так далее. Видите, это самая обычная последовательность. Я могу написать, что вот у нее все элементы имеют индексы от 1 до бесконечности. Но эти элементы, видите, как получается? Мы выбираем часть, какую-то часть элементов исходной последовательности. Бесконечную часть. Причем очень важно, что порядок элементов, которые мы выбираем, остается таким же. Это самое главное. Порядок элементов остается таким. Вот тогда такая последовательность называется вот последовательностью x. Под последовательность x. Ну, понятно, можно под последовательности выбрать очень большим числом способов.
пример. Если у меня последовательность единичка на n, то я могу взять под последовательность такую. Единичка, скажем, на 2 n. Это будет под последовательность. То есть я беру все четные номера и вот получаю. Вот могу взять под последовательность с нечетными номерами. Или, скажем, у меня последовательность минус единичка в степени n поделить на n. Ну тогда я могу взять или под последовательность, например, единичка на 2n, или минус единичка на 2n минус 1. Могу, конечно, и самые разные другие, но это самые простые примеры. И вот обратите внимание, обе эти последовательности исходные имеют предел. И под последовательности, которые мы выбрали, они имеют предел, причем тот же самый. Это не случайно. На самом деле, сейчас мы это докажем, если исходная последовательность имеет предел, то любая ее последовательность тоже имеет предел, причем тот же самый. Доказывается это очень просто. Ну, давайте сразу это и докажем. Значит, теорема. Если последовательность имеет предел, то любая ее подпоследовательность имеет тот же. Давайте скажем, если последовательность имеет конечный предел, то любая ее. На самом деле это бесконечный предел, справедливо, но мы давайте докажем для конечного случая. Значит, если xn стремится к А, и если y это последовательность xn, то y стремится к А, когда k стремится к бесконечности. Ну, собственно, для бесконечных пределов можете сами это доказать по аналогии. Если xn стремится к А, если y это последовательность xn, то y тоже обязательно имеет предел, тот же самый. Тут я эти k уже пишу. Ну что, не запутаться. Доказательства. Доказательства. В этой записи я предполагаю, что y связано с элементами x вот этим соотношением, тем же самым, которое было в определении. Y это есть x, n, k. И все n располагаются вот таким образом. Значит, что я хочу доказать? Я хочу доказать, что для любого эпсилон большего нуля найдется такое k натуральное, что для любого k большего k большого y минус a по модулю меньше эпсилон. Вот это я хочу доказать. А что я знаю по условию? А по условию я знаю, что для любого эпсилон найдется такое n натуральное, что для любого n большего n большого xn минус a будет меньше эпсилон. Вот это я знаю. Это n мне известно. Ну вот, предположим, что я выбрал эпсилон, да, здесь, и для именно этого эпсилона подобрал нужное n. Что мне теперь осталось сделать? Что мне теперь осталось сделать? Как мне выбрать вот это k большое? Может, вы мне подскажете, как выбрать k большое? Вот у нас есть последовательность n1 меньше n2, меньше и так далее, меньше nk, меньше и так далее. Где-то эти точки лежат на числовой
оси целые числа. А где-то находится n большое. Так вот, что мне сделать? Как мне выбрать k большое? Мне достаточно в качестве k большого выбрать первый индекс вот этого nk, такой, что nk будет больше, чем n. Выберем k таким образом. Это такое k, что n с индексом k большое больше, чем n. Ну, собственно, и все. Если мы так выберем k большое, то тогда для любых k малых больше k большого мы будем тоже получать, что n k малое будет больше, чем n. Если немножко не тут написал, да лучше вот тут надо было написать. Значит, для любых k больше k большого я получаю, что n k малое будет больше, чем n большой. И это означает, что для всех таких индексов вот эта оценка будет справедлива. Справедливая оценка x nk минус a меньше эпсилон. Но xnk это просто yk. Значит, то же самое ykt минус a меньше эпсилон. Значит, я получил, что для любого k большего k большого ykt минус a будет меньше эпсилон. Но это ровно то, что мне требовалось доказать для того, чтобы установить существование предела под последовательность. Значит, еще раз. Выбираем эпсилон и пользуемся тем, что исходная последовательность имеет предел. Записываем определение. Для данного эпсилона найдется n большое. Имея n большое, мы выбираем такой номер k большое, чтобы n с индексом k большое было больше, чем n. То есть, чтобы вот все эти элементы имели индексы еще больше, чем. Раз это больше, да, то для всех последующих k, которые еще больше k большого, это тоже будет выполняться. Вот очень важно, что эта последовательность наша является монотонно возрастающей, да, что порядок сохраняется. Значит, для любых k больше k большого выполняется, что nk больше n большого, ну, значит, выполняется такая оценка, и мы вспоминаем, что xnk это просто-напросто yk. Так что для любого k большего k большого, yk минус a меньше x. То есть мы удовлетворили определение предела для подпоследовательности. По эпсилону мы нашли k большое. Такое, что для всех k больше выполняется такая оценка. Вот, собственно, главное, да? Главное здесь. Как выбирать. Единственное, надеюсь, что вы различаете k большое и k малое, да? Ну, тут можно какой-нибудь хвостик написать для малых k, да? Вот тут уже k у нас какое угодно, если оно больше k большого. Ну вот, это простая теория. А что можно сказать о последовательностях, которые не имеют предела? У нас такие последовательности были. Вот такой простейший пример. Минус единичка в степени n, да? Здесь мы вполне можем выбрать подпоследовательность, у которой предела нет.
скажем, будем два элемента выбрасывать, а два элемента брать. Потом опять два элемента выбрасывать, два элемента брать. Собственно говоря, мы можем вообще ничего не выбрасывать. Сама последовательность тоже является своей подпоследовательностью, если мы возьмем просто 1, 2, 3, 4 и так далее. То есть мы можем, конечно, выбрать подпоследовательность, которая тоже предела не имеет. Но можем выбрать и такую, которая имеет предел. Кто нам мешает взять все элементы с четными номерами? Тогда мы получим постоянную последовательность единичка. Но любая постоянная последовательность предела имеет. А можем взять последовательность с нечетными номерами или там кратными 4. То есть не просто все четные номера, а какую-то часть четных номеров. Они все будут иметь предел. Причем разные. У одной будет предел 1, у другой будет минус 1. Ну и вот оказывается, что это тоже общий факт. Оказывается, что если последовательность является ограниченной, то из нее можно всегда извлечь сходящуюся подпоследовательность. Это важный факт. Он тоже имеет название, тоже там Каши. Нет, не Каши, кстати, вот тут будет уже не Каши, а другой. Бальсана будет тоже, да? Давайте мы сформулируем эту теорему, мы на этом закончим. А доказывать в следующий раз. Теорема Бальсана-Вейерштрассе. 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 А под последовательность. Очень коротко формулируется. Из любой ограниченной последовательности можно извлечь сходящуюся подпоследовательность. Ну, можно пояснить, сходящуюся к конечному пределу подпоследовательности. Из любой ограниченной последовательности можно извлечь сходящуюся к конечному пределу подпоследовательности. Ну и, кстати, я скажу, что это доказывается на основе предыдущей теоремы о предельной точке, и можете подумать недельку. А как это можно доказать? Может, придумайте. Представьте себе в роли или Бальсана, или Вейерштрассе. Все на сегодня.